Меня зовут Саша Ким, я кореец, на четверть японец. Салам, русский шалом, добрый день, меня зовут Вахид, я перс, я из Ирана. Русский язык хорошо знаю, потому что учился в Москве. Живу в Украине почти недавно. В Украине я живу недавно и практически ничего о ней не знаю. Сегодня утром был неожиданный звонок. Я не знаю дальше, что будет. Позвонили, попросили подойти в мечеть. Надеюсь, что... Все будет хорошо. Здравствуй. Привет. Саша. Вахид, очень приятно. Я иранец. Взаимно, я кореец. О, Ты не хорошо. знаешь, зачем мы, мы здесь? Нет, я не знаю. А вы не знаете, зачем мы А вот мы узнали, зачем мы здесь. Да. Пошли найдем место, где его открыть. Пошли. Ваша миссия и резить во, э, подохрещать масляну, масляную законченному народ, народ, народными традициями. Традиция. Речи, какие вы знаете увализии, да, поможет вам глубже впечатлить украинские звичаи. Mm. Сало. сало. Да. А тебе сало можно? Мне что можно, но я не кушаю. А это типа вышиванки? Что-то у нас веселое ждет с тобой. Якщо вам пощастить, выжиты, Видите? миссия таким можливо. У нас есть адрес. Да. И нам надо туда ехать. Рождество. Мы будем встречать. Я так понимаю, село фасовал. Нам надо туда ехать. Показывай нам дорогу. Ну, пошли. Иван Франка. Иван Франка 71. А вот, 73. Значит, да, 70, тогда дальше, дальше идем. Да. Иван Франка, 71. Обережная злый пас. Злый пес. Это собака, надо убить, надо убить. Злая собака? Да, очень. Ау! Здрасте! Ждали нас? Здравствуйте. заходить. Здрася далі. Далі проходите. Спасибо. Нам нужно прожити праздники по українським обучаям. Научимо вас, покажемо, як український народ ці свята. Ми вас унимательно слухаємо. в угу. цей вечір. Вважається, що народжується Ісус Христос, і всі ждуть цього свята. Готуються 40 днів. Не їдять м'ясного скоромного, тільки все пісне. Ну, пост у нас теж є. До ісхова сонця кушають і потім не кушають до заходу сонця. Да. Вся родина збирається, подавалась куття mm -hmm. і подавалось 12 пісних блюд. Потім йдуть колядувати. Ми так, ходили? Так. різні колядки є. Ну, ми вас навчимо самої простої. Нам потрібно строїти яєчний батл. О, я как повар, мне все-таки ближе готовить. Проколедовать я вообще такой, это слишком сложно для меня. Хорошо, тогда я хочу выбрать колядовать. Колядовать. Что дальше? Вы бьете яйцо в яйцо, чье победит. О, выиграл, выиграл. Это не может быть. Что может быть? Придется каледовать. Мы пробуем колядки. Новая радость стала якобы не Яка не була, а, яка, яка не, не бувала, а яка не була, зірка да. ясна, ясна. Увесь світ. Весь світ. Осе яка осіяла. Усіяла. Усіяла. На тебо зірка яся. Дивіться, якщо ви хочете йти колядувати, Ти повинні бути вдягнені. Нараді. Українській. Но... Добре. Давай. Мы, в принципе, уже знаем текст. Практически готовы уже калядовать. С вам да поможем. Спасибо. Все, проходите. А дозвольте заколядувати. Можно, колядуйте. Новая радость стала

Спасибо. Я забираюсь на тебе. До да побаса. Интересно, интересно. Я, я такого вообще никогда не видел. Починается вечеря из кути. Кожан бере, трошки кути и пробует. Я буду это готовить дома. Пожалуйста, пожалуйста. Бачили, я готовлю. Да. Бачу, сынок. Вот это и все. Вот такой стол пусть будет в каждом доме. Да, и дай бог. Дай. Спасибо. че вам еще раз приезжать. Приезжать. Обязательно. Я адреса помню. Нам все понравилось. До встречи на крещении. А, ну наконец-то. Наконец-то. Здравствуй. Здрасте, здрасте. Что так долго, холодно? Да. Давайте на крещение поехали. Куда нам идти? Давай, показывай. Понеслась, да. Прошу хати, прошу братику зі. Я Сашко, ти хто? Сашко. Сашко Те Сашко. Бач, брата маю, ти хто? Вахід. Вахід. Боже, як приємно тебе чути. Сідайте, брати, трошечки поговоримо з вами. Ну, okay. дуже... як? Боже, ти в ній народився, так і носи. Цей день традиція така, що зранку люди йдуть до церкви, моляться, просять гріхи їхні пробачити і в річці вирубають ополонку. Зазвичай дуже добре, коли вирубають виграді Христа. І вважається, що вся вода в цей день є святою. Якщо нею умитися, якщо її випити, то ти змиєш в себе всі гріхи. Взагалі треба купатися. Хто покупається в цей день, цілий рік не хворіє. А які у вас є ще традиції? Ну я не знаю. Писати. Саме на цей на, на це свято. Збираються козаки чи воїни, чи взагалі і починають над водою стріляти. Із арман, душнить. і. Зарман, душний, і... После этого уже не можно есть кути. Есть выбор, или нырять в воду, или пострелять. Нет, выбора на самом деле у вас нет. В воду вы полезете. Айда, хлопцы. Я буду писать водные процедуры. Ага, а я стрельбу, и... да? Ты шестерый, бог. Я победил на этот раз. Вода выиграла. Ты будешь нырять. Я не буду прыгнуть в воду. Ты что, Нога и морить, а не могу прыгнуть в воду. Ты как мужик, воин, ты будешь прыгнуть в воду. Я понял, сам себе подставу сделал. Hey, that's why you're going to be a very good thing. А есть потом запасной по турсин? А хрен там <свист> есть запасной. Кстати, он мне тоже потом не помешал бы. Здесь очень холодно. Вот, на До свидания. На а. А! Саша, иди дальше. Куда? А, <свист> не холодно, не холодно, все будет хорошо. Крещение это очень больно и очень <с холодно. Ну давайте я тоже умываюсь, я тебе обещал. Я без с пошел в воду. Не могу, у меня, ну, у меня голова, проблема с головой. Теперь мы знаем, что такое крещение. Это очень очень, очень очень, очень. холодно. Я не чувствую своих ног, но это очень весело. Так и что, до следующего праздника, да? До следующего праздника. Хорошо, уйдем. Пошли. Саша, зачем нам традиция украинская? Я не, Я не знаю, блин, да посмотри. О, тут есть терапевтики.

що роблять на маслі і на соку. вареники і млинці в деяких регіонах, спалювали, опудало зими. Треба було проганяти зиму геть, і це були такі... Не закликати весну. Я знаю, ти у нас зиму не любиш, ти будеш запугала. А я тоді буду за блінчики. йоу! Oh, ти виграв. Звісно. <гум> ну давайте, дівчонки, показуйте, як нам, що запугало нам робити. О-о-о! Ся тяхе молодець, ге, геть, дяке молоди. Ну що, палимо зиму? Іди, зиму, геть, забирайся, бо ти вже нам надокучила. Ну що? Ура! Wesnią nocko do nas nocko, rozdych marek drewnie, rozbije mostek U mnie liczna tradycja nie na dobrej. Mm. Mm. Ja chcę do mm. mojego. Mm. Мышь мы ж не познакомились с вами. Творчий гурток у нас Синько Торыч. Очень-очень трудно выговаривать. Пошлите пробовать блинчики. Когда первый раз его видел, я думаю, что он такой строгий, такой типа, хуморный, такой скучноватый, хотя они а не так. Вот я подумал, что мне будет сначала с ним, наверное, трудно найти общий язык. Вот. Но потом по ходу всех событий я с ним как-то познакомился, сдружился. Я хочу про Александра Кима говорить, что мне очень приятно с этим человеком познакомиться. Хороший парень без соли. Мы с ним через огонь и воду прошли вдвоем, не отступая. Мы отметили все три праздника по всем украинским традициям. А сегодняшней миссии вы, мы выполнили аж два задания. Было экстремально, но очень весело. Ну, я хочу повторить, делать еще раз. Ты хочешь повторить? Я тоже хочу повторить. Возможно, увидимся в следующем году. не хочу! два,